Так, видео для новых испеченных владельцев 8-х галантов и легнумов. Звук умирающего рычага, после которого желательно, конечно, сразу поменять рычаг. Слушайте. При появлении звука этого лучше незамедлительно менять рычаг, потому что шаровая на неоригинальных рычагах любит вылетать. Тогда у вас ложится колесо где-нибудь на повороте на небольшой скорости. За собой может потянуть пыльник привода, замять крыло, ну и вообще принести много неприятностей, таких как вы можете встать где-нибудь на повороте, перекрыть дорогу, и уже машину не отбуксируешь, ничего, то есть ремонтировать придется на месте. С ремонтом рычага лучше не затягивать. Лично у меня уже рычаг в багажнике лежит, на днях вот будем менять. Всем удачи, следите за машинами, и они будут вас радовать.